Приветствую вас на моем канале «Две войны». И в этом ролике я расскажу, почему Фридрих Паулюс вместе со своей окруженной армией принял решение сдаться, и почему немцы не спасли своих солдат в окружении. Под Сталинградом развернулась настоящая бойня, которая стала началом конца Третьего рейха. В результате Сталинградской битвы Германия потеряла по разным оценкам до 1,5 миллиона человек. Многие из вас, дорогие зрители, видели мемуары немецких и советских генералов и знают о попытках спасения 6-й немецкой армии. Разумеется, все они кончились провалом, но что же стало этому причиной? Плохая погода? Упрямый Гитлер? Или, может быть, пассивная позиция Паулюса? У меня есть другая и более занимательная версия. Сразу скажу, что это одна из версий, которая лично для меня кажется весьма убедительной. Я не претендую на единственную истину в данном вопросе, и это лишь мое субъективное мнение. Для начала стоит сказать, почему 6-я немецкая армия и ее командир сдались в плен. Немногие знают, но Паулюс получил звание фельдмаршала, уже будучи в окружении. Историки считают, что Гитлер это сделал для того, чтобы не допустить пленения генерала. За всю историю вермахта ни один фельдмаршал не сдавался в плен врагу. И вероятно, что фюрер надеялся, что командующий 6-й армией поступит как настоящий офицер и застрелится. На мой взгляд, Паулюс не был глупым человеком и понимал всю безысходность ситуации. Несмотря на то, что фюрер обещал обеспечить потребности армии в боеприпасах, топливе и продовольствии по воздуху, реально армия получила лишь небольшую часть от того огромного объема снабжения. Да, был вариант дождаться танков Манштейна, но тот требовал прорываться изнутри котла, что было практически невозможным на тот момент, ввиду сильной ослабленности окруженной армии. Кроме того, все попытки пробиться в окруженный Сталинград тоже закончились провалом. Паулюс понимал, что спасения ждать ему неоткуда, а жертвовать собой ради идеи рейха, как настоящий фанатик, он не стал. Штаб 6-й армии, в котором располагался фельдмаршал, находился в подвале универмага. По воспоминаниям советских офицеров, которые первыми пришли туда после объявления капитуляции немцев, там стоял невыносимый зловонный запах. Было ясно, что немцы долго сидели в этом подвале, не имея возможности даже соблюдать хотя бы минимальные правила гигиены. Для Паулюса, который был ярым приверженцем гигиены и менял белье несколько раз в день, такие условия были просто невыносимыми. Когда наши офицеры вошли в подвал, они увидели фельдмаршала, лежащего на грязном матрасе. Увидев их, он встал и заявил следующее. «Я хочу поговорить с представителем вашего командования. 6-я армия больше мне не подчиняется». Это были его последние слова в статусе немецкого офицера. После он был уже официально советским военнопленным. Представители советского командования не стали ехать в Сталинград, а доставили Паулюса на один из хуторов, где его охраняли представители НКВД. Руководство местным управлением НКВД осуществлял офицер Александр Воронин, который одним из первых пообщался с пленным фельдмаршалом. По его воспоминаниям, едва Паулюс увидел его, тут же стал требовать достойные условия содержания для себя и своих офицеров. Он хотел условия, сравнимые с санаторием, просил несколько завтраков и хорошее вино. Офицер НКВД лишь посмеялся от такой наглости и посоветовал фельдмаршалу привыкать к русской водке, ведь ничего другого его не ждет. Но для справедливости стоит отметить, что Паулюс недолго изображал из себя жертву. Спустя всего год, в 1944-м, он уже активно сотрудничал с советской властью, призывая немцев прекратить сопротивление и остановить нацистов. Ну а теперь пришло время поговорить о том, почему же немецкие войска вне окруженного Сталинграда не спасли своих солдат. Итак, для начала я хочу напомнить вам официальную версию событий, описанную Эрихом Манштейном в своих мемуарах. В результате окружения Паулюса и его вояк в Сталинградском котле командование вермахта приняло решение разорвать окружение и вытащить солдат 6-й армии. Эту операцию немцы назвали «Зимняя гроза». На эту авантюру отправили группу армий Дон во главе с одним из лучших стратегов вермахта Эрихом Манштейном. С 12 по 24 декабря, это почти 2 недели, он наносил удары по позициям Красной армии в надежде прорвать кольцо окружения. Но в итоге у него ничего не вышло. Когда речь заходила о причинах этой неудачи, Манштейн винил всех: плохую погоду, упрямство Гитлера, бестолкового Геринга и, конечно же, Паулюса с его начальником штаба. Манштейн обвинял Паулюса в том, что фельдмаршал не хотел наносить удар изнутри котла, чтобы выйти навстречу танкам группы армий Дон. Паулюс же, в свою очередь, оправдывался тем, что у него не было сил и ресурсов на атаку. Он защищался-то с трудом.
Если смотреть с этой точки зрения и учитывать довольно серьезные потери группы армий Дон, то эта версия кажется вполне логичной. Но есть и другая. Несмотря на все свои потери, Манштейн имел возможность собрать силы для еще одного мощного удара. Более того, он не знал о реальных резервах Красной Армии и полагал, что они тоже на исходе, что в принципе было верно. Так почему же он не продолжил прорыв? А теперь давайте представим следующую картину. Манштейн пробивается к окруженной 6-й армии, но вместо бравых вояк вермахта ему навстречу движутся голодные, испуганные бедолаги, больше похожие на беженцев, без горючего, без тяжелого вооружения и техники. У них даже со снаряжением был дефицит. Манштейн был очень умным и хитрым человеком. Он прекрасно понимал, что спасение 6-й армии не принесет ему ничего, кроме проблем. А вот основные из них. На момент второй половины декабря 1942 года остатки 6-й армии больше напоминали сброд, чем армию. В лучшем случае они были бы отправлены на переформирование в Германию. Помочь в сражении Манштейну они бы не смогли. Своим видом и рассказами они бы явно деморализировали солдат группы армий Дон. Танки Гота понесли большие потери. У Манштейна тоже выбито немало танков. Финальный бросок окончательно истощил бы его резервы. И не факт, что он даже смог бы удерживать фронт. Пока 6-я армия была в котле, силы Донского, Юго-Западного и Сталинградского фронта Красной армии были заняты Паулюсом. Если бы их удалось спасти, вся мощь советской армии на этом участке обрушилась бы на Манштейна и его потрепанные подразделения. Была и опасность двойного котла. Дело в том, что у вермахта на этом участке не было хороших резервов, а были только в спешке переброшенные силы для спасения 6-й армии. А вот у Красной армии силы были, и советские солдаты могли ударить по флангам растянувшейся немецкой армии. Как это, кстати, было в Орденской операции, и взять в окружение уже самих спасателей. Гнев Гитлера. Тут все просто. В случае неудачи в прорыве котла еще можно было привести аргументы в свою защиту, а в случае полной неудачи после зимней грозы уже нет. Конечно, если смотреть на ситуацию со стороны армейского братства и боевых товарищей, то так поступать было бы просто аморально. Но Манштейн ставил сухие расчеты превыше всего остального или считал, что голодный и испуганный сброд не принесет никакой пользы Германии. Примечательно, что именно окружение и гибель 6-й армии под Сталинградом стали единственным за всю войну поводом для объявления траура в Германии. Гитлеру долго не решались сказать о том, что произошло на Восточном фронте. Разумеется, фюрер был в гневе. Что касается самого Паулюса, то его похоронили. Действительно, ему устроили пышные похороны, закопав в землю пустой гроб. Дело в том, что первое время в руководстве вермахта считали или хотели так считать, что фельдмаршал погиб в советском котле. А после окончания войны, уже во время процесса в Нюрнберге, он выступал в качестве свидетеля на стороне СССР. Именно поэтому он избежал наказания и скончался в своей постели. А как вы думаете, почему немцы не спасли своих солдат в Сталинграде? Свое мнение пишите в комментариях, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Все это очень поможет в его продвижении.